хлопцы. Фрагмент подавать, подавания патронов, лента пулеметная шла. То есть это наборная система была, через нее проходила пулеметная лента для... и подход к пулемету, Ну фрагменты обшивки есть. с клеймами. АТК написано, видите, АТК цвет, написано. ну советский самолет, потому что русскими написано, видите самые крупные фрагменты. Основная задача, конечно, была это поиск самого пилота, который погиб, потому что, ну, или погиб, или неизвестно, потому что по рассказам местных жителей, самолет падая сюда, он перелетел на, с той стороны над селом, и пилот, по всей видимости, перетянул, чтобы не упасть на село, он перетянул самолет сюда и упал здесь в поле. То есть, для того, чтобы достойно похоронить того пилота, который, в принципе, совершил подвиг, падая, то есть и совершил такой поступок люди как бы обратились к нам, мы приехали сюда. С одной стороны, то есть как было, по словам, вот, опять же местных местного населения, что это были истребители, то что сделал здесь шел воздушный бой, 6 э, ну, истребителей упало. Но опять же, э, проведя такой первоначально как бы замеры э, этих лопастей этого э, от этого самолета остатков, они больше всего не принадлежат к самолету либо Ил-2 штурмовику, либо Ил-4, то есть такие такого типа винты ставились на вот на эти, эти типы самолетов дальше, так как в очень хорошем состоянии этот экземпляр и все номера есть, то есть на лопастях и на остатках двигателя, то мы проведем, то есть опять же исследование и будет установлено, что это за самолет. по номерам этого двигателя можно будет установить. это довольно неординарная находка, то есть на сегодняшний день ну, 70 лет в земле, то есть и такие вещи они, как правило, после войны собирались, то есть на переплавку. мы для начала мы установим судьбу этого самолета то есть откуда он что он в какой части он был какой был то есть ну, в то время Велся учет у каждого вылета, то есть мы по документам найдем, кто был заштурвал этого самолета и судьба самого пилота. Если он пропал без вести, это один вариант, если он там спасся или спрыгнул с парашютом, это другой. То есть, ну, в любом случае мы историю этого самолета мы выясним. Вот после этого будет экспонат этот, как экспонат переда... эти... как остатки самолета будут переданы в музей истории центральный музей Украины в истории Украины во Второй мировой войне.